Вся цивилизация развивают нанотехнологии. Тесла, Илон Маск, электромобили, альтернативная энергетика. У всех сейчас детки ходят планшеты, мобилы. С Америкой можешь по видеосвязи разговаривать. И кто-то мыслит еще теми пещерными, подобными этими категориями, что забрать у кого-то территорию, забрать людей, забрать еще что-то, это хорошо. И вот в этой каше мы оказались, э, Восточная Украина и Донбасс прежде всего. Разыграли здесь подло и жестко. И в самой, когда Украина была в тот момент слабой, тот, который был вроде старший брат, вроде сильный, решил отжать, забрать себе частичку. разорванные тела, разорванные судьбы, разбитые дома, города, миллионы беженцев, тысячи убитых. У нас в город со всего Советского Союза люди приехали. И когда страна СССР распалась, то большинству ментально ну, Украина ⁇ это их, не там, где они родились. Никакой разницы, то ли в Ростовской области жить человеку, то ли в Воронежской, то ли в Луганской нету. И поэтому вот этот очень сложный вопрос этим то и воспользовались те, которые вот это все замышляли, ситуацию. 40% до войны было в счастье пенсионеров. Конечно, их молодость прошла под те песни, под этот язык, под эти традиции. Вот. Естественно, их легко было вот так вот манипулировать. А самое главное, я вам скажу, если бы Украина была более богатая, чем соседка, если бы больше были зарплаты. Пенсии и стабильность жизни, и язык бы учили, как в Германию в Польшу ездят, и нормально все было, и никто бы никуда не ходил. Вот это еще большая наша беда, бедность. Аура в городе такая стоит, тут вот, прифронтовая. Вот она, конечно, угнетает больше. А так мне просто жалко тех людей и тех территорий, вот, которые попали в этот замес и все-таки мучаются они и мучаются побольше нас. Одни поменяли как-то свое мнение, другие просто уехали, бросили свое жилье, свою работу, не смогли здесь жить. Те, кто остались, конечно, хотят мира и спокойствия. Она зараз выступает счастье. Не место Луганск, место счастья. А вот самое местом Потому что раньше Та куди, там у Луганськ, та так, та у Луганській графік, та що тут у нас? А зараз вони розуміють свою цінність. Зараз молоді дуже дається потужний інструмент, що вони мають свою думку. Що вони можуть її говорити раніше? Як дати маленькі, що ти там розумієш, то зараз школяри вони розуміють, що вони важливі, те, що вони є невід'ємною частиною процесу, якого відбувається саме у їхньому місці. І вони стали бачити більше. Я кажу, та у них тільки інтернет, ні, це не правда. Я працюю з підлітками, це як ну, я кажу, це надія. Треба трішки їм показати, в якому русі просто. направлятися далі. Люди похилого віку активізувалися з початком війни. А вони Мені так здається, стали цінувати життя ще більше. Вони створюють свої гуртки, свої осередки, вони е, приймають участь і в наших фестивалях, і залюбки це роблять. У них є своя організація Хелпеч, які допомагають їм у фінансуванні ну, майстер-класів. Е, вони в'яжуть, ходять до фітнесу, вони куховарять, е, розмовляють, вони дуже зараз стали активні. Ось вже майже два роки більш-менш тишина. Естественно, плохо очень быстро забывается. Люди настроены все равно, говорю, на мир, на позитив. На сегодняшний момент у нас садик один переполнен, второй у нас заполнен на 70%, то есть люди возвращаются, естественно. Школы у нас практически работают в штатном режиме. Ну, вот даже посмотрите пляж. Это же делали не городские власти, это люди сами делали. Гуртован из громады, как говорится. Вот есть у нас есть есть патриоты своего города которые хотят чтобы в этом городе были улучшения молодежь оставалась. но без поддержки центральной власти без продуманной этой политики как говорил товарищ сухов восток дело тонкое здесь нужно тонко подходить Главное, чтобы у всех был позитив, мир, мирный настрой, а уже какой-то национальности, я думаю, это никогда не определяло. У нас, конечно, ДК жило. У нас возобновили танцкласс, сделали полнейший капитальный ремонт. Доделали большой зал, установили кресло. Сейчас идет масштабная реконструкция крыши, потому что у нас текла сцена. И будут реставрировать паркет в фойе второго этажа. Во-первых, он показывает как бы, разноманитность да, всей нашей да, Украины, потому что сюда приезжают, не только принимают э, местные организации счастья и Луганской области, но принимают участие организации Западной Украины. И ну, это можно увидеть, да, вот там вышивать бисером или э, рисовать писанки, да. Что как это? это интересно, это разногранно, поэтому я думаю, таким образом мы тоже изучаем и культуру, и историю нашей Украины и видим, что ну, в принципе мы одинаковые, мы хотим одного, мы хотим для себя благополучия, мы хотим достатка для себя, чтобы в наших семьях была радость, счастье. Мы будем говорить, что будущее за молодежью. Если у молодежи меняется отношение, да, меняется взгляд, то я думаю, у этой страны большое будущее. Поэтому это очень важно. И мои знакомые все говорят, что это хорошо, что такой фестиваль уже не первый год проходит в городе счастья. Я смотрю на людей, им очень это нравится. И ну, они понимают, что это бывает один развод, и они хотят оторваться по полному. наш город не уезжали люди, а наоборот приезжали, чтобы город расцветал, чтобы, чтоб было все хорошо. И каждый, что определял название города, был счастлив в этом городе.